Всем привет! 7 утра я иду на пляж. Хочу посмотреть, как там с самого утра. Не знаю. В окно выглянуло, вроде ветер такой холодный. Ну, или это мне так кажется. Не знаю, сейчас посмотрю. Взяла полотенце. Вдруг замерзну. Надеюсь, вода не такая, как вчера. Ну, вчера с вечера договаривались с девчонками, ну, то есть с мамами. В 7 часов идем на пляж. Я не знаю, то ли все спят, то ли уже пошли. 7 часов. Сейчас тихо, на площадке никого нету. Дети все спят, и я так думаю, что я сама только собралась идти на пляж. Не думаю, что они уже там. И в холле их нету. Пойду сейчас посмотрю. Уже так классно, вообще людей нету. Прям как для меня. Я не люблю вот этих столпотворений, когда много людей. Вроде как воздуха не хватает. Тут кран из пляжа заходишь и моешь ножки. Вот это у нас дорожка на пляж. У нас первая линия. Да, конечно, я не суперблогер, как Влада. Что-то у меня иду, все трясется. Рука трясется, не знаю, как правильно его держать. Ну вот уже видно море. То есть, ну сколько я тут шла? Минуту, наверное. Да и минуты не шла. Меньше. То есть вот гостиница. Вот кусочек высокого здания видно. И тоже как-то здесь база. И вон там вот море. Как-то так, море. Штормом прибило, наверное, водоросли. Вот, смотрю, прям зеленые. Дальше нет. В одном месте. Водичка супер. Не знаю, или теплая, ледяная. Такая, как вчера. Я вряд ли буду, конечно, купаться. Нет. Супер. Пустой пляж. Я думаю, это танцоры, скорее всего. Я пришла, никого не было. Ни на пляже, ни в холле. Покажу еще раз вид с окна. Никто не собрался. Вот это колесо, это просто супер. Колесо. Так как в аквапарк. Иду сейчас к Владе, опять в номер. Хотя кто-то там стучит по ступенькам. Кто это? Вот такой у меня лук. Девчонки, наверное, спят. Ладно, будет сейчас в шоке. Это я. Видели сонную Владу? Шо? Никого нету ни на пляже, ни в холле. Ну, все спят. Я пошла, попробовала воду. Вода такая, ну, холодная. Ну, утром холодная. Я не знаю, будет она холодная или не будет холодная. Может, прогреется. Ну, короче, все спят. Одна я помнила, что мы в 7 договаривались идти на пляж. Доброе утро. Доброе утро. Доброе. Доброе. Всем приятного аппетита. Пожалуйста. Нам тоже. И нам тоже приятного аппетита. И вам тоже приятного аппетита.
Итак, посмотрите на эту красивую яичницу. Боже мой, боже, посмотрите. омлет вы не перемешиваете? Это очень красиво. Посмотрите. Все блины. Я только один взяла. Хочешь, бери грибами? Нет, все равно, я другие могу взять. Вот, еще блинчики с бананом. другие взять, если кто-то... Всем приятного аппетита. А мы тут чилим у бассейна. Боже, я такая вся в полосочку. Прекрасно. Все греемся, потому что вода в бассейне холодная, море холодное. Ну, Даша что-то там обиделась, возможно. Или просто отдыхаем. Я не знаю. Устали ребенок. Мы еще, возможно, еще не факт, но поедем. Возможно. Куда? В аквапарк, возможно. В аквапарк? По ценам мы еще не знаем. Да. Что думают? Да, надо. Ой, подумать. сколько? Я не знаю. знаю. Мы пришли в бассейн, все купаются. И хочу кое-что показать, похвастаться. У нас очередное достижение у Даши. Если она согласится, конечно. Даша, давай. Даша, давай. Даша, давай. Давай мне круг. Да подожди, мне надо сделать него вылезти. То давай, я вот так у тебя его заберу и все. Ой, Я... оба. Подожди. Давай, вот смотри, тут никого нету как раз. Бери за бортик. Давай. А ну-ка. Показываешь? Давай. Даша научилась плавать. Ура! Еще, конечно, не так прям отлично, хорошо, но уже на воде держится. Молодец. Молодец. Все, лови, лови, лови. Лови круг. Лови. Я сама боюсь. Умничка. Сама причем. Сама. Без настроения. Я говорю, давай покажем, что мы умеем. Она надулась. Стесняется. Молодец. А я хочу снять. Да, расходись. Кто не трожь его кушай. Боже, Влада, ты уже выше Виктории Валерьевны. Мне так показалось, да. Мы все вынырнули. Все есть. Пытались спасти. Кира, что случилось? А ну, можешь рассказать немножко? Она поранилась об ступеньку бассейна. Об ступеньку бассейна? Да. Кира поранилась об ступеньку бассейна. Такой пришел? И что там у тебя? Перебинтовали тебе ногу? Да. Не болит? Нет? Там не сильно глубоко. Ты этот настоящий боец. Перенесла это, да? Молодец. Давай 5. И ты тоже. Полина. А мы собрались, будем идти в магазин. Я хочу себе шляпу, такую, как у Полины. Мне надо, Маме нужна шляпа. потому что у меня так сильно загорело лицо. Я вообще так не люблю, когда я такая сильно загорелая. У меня щеки всегда красные. Мне надо что-то делать. В какой магазин? Ну, там походу. Посмотрим по той улице типа. Не, ну подождите, вы так не поедете. Во-первых, надо шапку. Вот это все сейчас очень жарко. Полина Да. готова. Вы, может, здесь подождите. Но быстро.
Или сходите к вам в номер, там девчонки, Там, да, можете сделать там. если что. Или подождите нас здесь на даче. Хорошо? Они просто тоже хотели съездить. А что вам там надо? Хотели купить или что? Надо идти лучше вечером. Да, потому что сейчас очень просто жарко. очень жарко. Я быстро туда и назад только шляпу. Потому что маме срочно она нужна. Да. Вы лучше не идите. Полина то готова, в шляпе. Мы всё. можем потом вечером. Да, вечером потом сходить. сходим, хорошо? Там вечером я видела аллейка вот эта, и там зонтики какие-то вроде светились. Такая аллейка и зонтики такие сверху светящиеся. Давайте вечером пойдем и посмотрим, да? Да. Хорошо, все. А вы тогда нас тут подождете? Да. Ну хорошо. Да, на зонтике я тоже хочу посмотреть. Вы ж никуда не ходите, хорошо? Все, катайтесь. Хорошо, все. Полина с нами. Лоб уже такой загорелый. Пока я не приду, Кира коктейльный лист. Да, Кире лучше пока ногу вообще не мочить. Вообще там У нее просто там такой порез, ну нормальный, я вам скажу. Она, получается, об ступеньку. Так а Даша тоже об ступеньку, вот так вот палец на ноге, вот тут так вот прям такая типа, тут тоже Как, прорез, рубец. да, как такой вот так раз резанула Ага. и еще сдерла кожу. Ужас, короче. Там надо аккуратно с этими ступеньками. Они просто острые сильно, их надо Да. если как-то так шлифануть чем-нибудь. Да, зашлифовать. Да, чтобы оно было такое, чуть-чуть там не было вот этого угла такого. Там же еще вот эти камушки. Ну, короче. И поэтому я эти ступеньки так обхожу стороной, так аккуратненько, ищу сначала рукой, а потом уже ногами становлюсь, потому что это мне страшно. Давайте отойдем с скорости. Да, сейчас тут машины. Нам нужно найти маме какую-то шляпу. Как ты вообще могла без кепки просто? Шляпу. Там пошли, там дешевле. Ой, там есть треугольные очки. Это максимально, ну так типа треугольные. Там вот, где мы там выступали, там были шляпы от 100 гривен, а тут от 250. Ну потому что тут главная Да, надо улица. где-то ходить туда в глубину. Где-то вглубь. А ну, пошли туда. Чурчела. Вон, пошли туда, там темно. Ну это же главная улица, им же... Да? Ну давай, покупай, мы тебя подождем. О, Полина хочет купить чурчел. Можно, пожалуйста, одну штучку? Чурчела? И это вкусно. Пишите в комментариях, ели вы когда-то эту штучку или нет. Тут креветочки, мидии. Море-море. Мама говорит, что у нее ничего желтого нету. И стоит в желтой футболке. Ну как? А, это сбоку. А нет, вот таки должно быть. Это резинка, да? Да. Мне надо, чтобы у меня не загорал лоб, потому что и вообще лицо, чтобы не загорало. Ну как? Ну смотри. Ну так. Ну так, как-то вообще странно Можно я такие вот так шляпы. чуть-чуть поверну? Встану в шкаф, что-то не придумала. Короче, все, мы взяли вот эту желтенькую шляпушку. Да, я сейчас прям в ней пойду. Да, я ее померяю, стой. Надень на меня. Мне придут вот эта кепка. Тебе красиво. Лучше, чем мне, смотри. Ну, Ой, волосы, да. Потому что волосы у тебя темные, и тебе Ну красиво. что, как вам? Пишите в комментариях. Да? Ой. Скажи, Влади, лучше. Да? Да. Ну, у меня есть коровья кепка. Мама, тебе хорошо тоже, да? Может, я... Не, я такая. Можем обмен сделать. Нет. На. Ой, сейчас. А вот это как-то нужно назад. А ну, на, вот это, одевай свою. А я... Класс. Так, Все, а ну, мама а ну. теперь готова. Ну, хорошо. Не все равно. Так Пошли. хорошо, да. Одень мои очки, а я сейчас еще очки одену, а ну в очках. Класс. Нормально, Вообще, пляжница. Ура, шляпу купили. Сейчас мы, наверное, еще Пошли пройдемся. посмотрим, что там есть. Да, посмотрим. Вот тут Походим. какая-то это выпечка. О, выпечка, а тут уже есть вот Пиццы есть. это. Да, пицца? О, так это, смотри, пицца. Мы можем тут это заказать еду, покушать. Ну, типа всем вместе можем 2 пиццы взять. Так мы тут сюда и приходим. А, вы тут обедали? А, что же вы сегодня обедали? А, вот это я наверное, там котлета какая-то, да? Да. Ну, тут Да. вкусно было? Да. Да? Ну, нормально, и мы можем как-то прийти. Пошли. Ну да, можем. Может, ужинать придем? Посмотрим. Я просто сейчас вообще не голодная как-то. Не могу понимать, хочу я ужинать тут или нет. Падает солнце на лицо. Да. А ну, давай я стану на солнце. А не падает, я думаю. Не падает на лицо? Нет.
Прекрасно. Так, тут куча всяких разных... О, тут есть даже тир. Пострелять можно. Всякие базарчики. Какой-то погребок. Какие-то там вина, наверное. Да, тут очень много вот таких просто... Короче, как базар. Я думаю, о, нам нужен магнитик. Это же традиция, привозить магнитик и вешать на холодильник. Один 3D, тут 2 осталось, все разобрали. Тут разные сувениры. Вот такие, да. Вот это Да, хороший. такой плоский номер. Смотри. Черепашки, дельфинчики. Можно на ключи взять какой-то. Классно. Смотрите, вот еще. Браслетики. Ностальгия. Класс. Круто. Так. Да, надо будет прийти сюда. Да, спасибо. Да, возле этого погребка. Смотрите, какая тут улица. Красиво. Немножко экскурсии. Тут плиточка. Ой, там такая машина красивая едет. Боже мой, какая красота. Так, тут вот еще... Смотрите, какая машинка. Вау. Вот это красота. Все... Такой Chevrolet Camaro. Ну да, есть Chevrolet Camaro, по-моему, есть. Я не в курсе. Все любители машин такие, вот тупые. Это такое, это не то Chevrolet. Значок Chevrolet это я точно Ну знаю. да. А именно такой модель. Ну да. Это марка Chevrolet, а модель я не знаю. Еще вот вина. Тут, короче, куча всяких винных магазинов. Еще сувениры. Ого. Влада, ты спрашивала, есть ли секонд-хенд? О, секонд-хенд. А что, вдруг у них эти классные какие-то вещи? Ну, типа, я люблю по секондам шариться. Аптека, это надо запомнить. Вот, о, Челентано, как у нас в Черкасах есть Челентано, пиццерия. Тоже. Вон там. О, меню есть, меню. Вы теперь точно как мама и дочь в таких этих шляпах. И я чисто вообще, кто я? А? Хачапури. Такая штука, внутри яйцо, да? Вот то, наверное, 82. Да. Вау. Боже, как вкусно все выглядит. Так, надо будет под конец прийти что-нибудь попробовать такое. Да. Так. А что это за большой такой? Это какой-то хотел. Да? А, в магазинчике? А, магазинчик. Да. О, эта песня только играла в отеле, и я под нее тусила. Короче, смотрите, там впереди мини-привоз. В Одессе, короче, большой рынок, привоз называется, а тут мини-привоз. Серьезно. Вот еще какой-то продуктовый магазин. Моя краина. Первый раз вообще о таком слышу. Ну ладно. Это тоже какой-то секонд, походу. Ой. Вот там еще улица. Я думала, это город такой маленький. Он побольше. Ой, там опять этот моцик. У меня прям желтая. Чисто солнышко. Гостиница. Боже, мы тут вообще по дороге идем, чисто, а тут тротуар есть рядом. Тут такой мини-рыночек. Ой, так пахнет вот этими креветками и морепродуктами. А почем Нет. Боже, так давно не слышала этот запах базара. Вообще. рыба, Ну да. фрукты, овощи. Такой запах. Вот там есть тортик. Ну, тортик. А мы собрались на пляжик. Я только что выставила видео, боже, я над ним просто целый день. Мама, Что?
Ты такая... Меня не видно? Да, Отлично. Вот так вот мне и надо. Это так и задумано, чтобы на лицо ни капли солнца. Потому что загар очень старит кожу и добавляет плюс 5, это точно. Плюс 5? То есть я уже... То есть мне уже 20, да? А мне сколько? Ну, 15. У меня столько загара. Что-то я не похожа на 20-летнюю. Мне надо это, не, как это называется? Кто? Та черная маска, только в глазах. Блин. Маска террориста. Да, Да. как это называется? Блин, Серьезно? У нее есть это... балаклава. А, да. О боже. Там, короче, только в глазах одевается вот так. Просто посмотрите, там такая туча. Такая туча. Да, Смотри, действительно, это не небо туча, это чёрное. облака. Черные. Ну, мама просто этот... Что, холодная вода? Очень... Холодная? Мне нормально. Да, нормально. Да, пошли. Холодная. Ну, мы долго купаться не будем. Ну, мы проверим. Мы тоже 5 минут. Реально холодная. Да? Выложила только что видео. Боже, я сегодня целый день над ним просто так потела. Это предыдущий влог на 33 минуты. Это самый длинный влог на моем канале. Но он реально классный, интересный. Там было очень много разных событий. Кстати, вот этот последний влог, который я сегодня выложила, самый длинный на моем канале. Именно влог. Меня все проигнорили. Смотрите. Ну, то, посмотрите, сидят Фу. свиньи. Свиньи. Пили пиво, там бутылки бросили и уходят. Я в шоке. Это Это как на жесть. пляже у нас пришли. Сидят втроем папа, мама и ребенок. И тупо на песок плюют семечки. Вот так вот обплевали, и все покрывало. И сидят, ну, вроде в порядке вещей. Я уже так не выдержала. Подошла, говорю, что вы, говорю, вот это плюете? Нельзя, говорю, как-то в кулечек или я не знаю. Говорю, сами плюете, говорю, и ребенка не учите абсолютно. Вот. И ребенок считает, что это в порядке вещей. Это ужасно. Так, ищем местечко. Тут музыка, поэтому отключаем. Мы пришли на пляж. Как мне в новой шляпе? Мама в новой шляпе. А вода тут просто холоднючая. Чисто на Северном полюсе. Смотри, медуз сколько. Просто они такие прозрачные, их не видно. И говорят, что вчера было много, но я не видела, потому что я не присматривалась. Медуз очень много. Я не знаю, тут просто вода немного. Вон, смотрите, одна плывет. Я не знаю, там, наверное, вообще не видно. Да фу, мама ловит. Это не маленькие. Ой, они такие, как такие мягкие. Как желе. Вот все маленькая. Ой. Да я ее словить даже. О, все. О, ой, вот, смотри. Ага. Смотри. Фу, просто желе. Вот все она. И... Да. Мама словила медузу. Фу, чисто, Фу, холодец такой. значит, вода Желешка. просто свернулась. море мы тупо такими. А, мы ездили на море, тоже черное, полуостров. А да и эти. в Курганской области. Там медузы были вот такие. Да, просто вот такие, как ведро, разноцветные, оранжевые. Так, то есть она такая Синие, белая, фиолетовые. такой вроде эти, такие вроде кучерявые, они, вот такие Да. вот края у них такие волнистые, оранжевые, сиреневые, голубые, вот такие цвета. У нас где-то дома, кстати, можно Фотография, взять да? фотографии у нас есть. Да. Как дед у нас вот такие, с такими ручищами держит вот так медузу. Влада, с тобой стоит. Да? Да, Даша. Фотография такая. Можно, хочешь, покажешь. Да, если Фотографию. найдем. Да. Ну, это они дома. Хотя можно попросить, чтобы папа нам переслал. Можно, да. Ну да. Короче, если мы найдем, то я вставлю в видео. Я предлагаю сейчас так быстро и резко раз сесть, окунуться и Да. Она... Ой, все еще, смотрите, большая плывет. Где? О, все, прямо. О, не, я такой боюсь брать. Ты может быть щупалец. Да? Там немає. Я не знаю. Не, я такой боюсь. Фу. Даша. Ложитесь. Мама, я лягла. Мама. Нет. Ага, конечно.
Я так ложиться не хочу, просто себе немножко полью и все. Есть кукурузка. И это меня радует. И соль в киках. Это, кстати, соль. И соль. Я не видела такую соль. Написано силь. Прикольный такой кулечек, да? А у тебя такая тоже синяя. Боже, какая милая. Давай Смотри, мне. какая соль. Давай телефон. Почему она такая маленькая? Мы будем кушать. Точно. Блин. Короче, сейчас буду пробовать кукурузу. Вкусно или нет. Так, пробуем. Это просто прекрасно. Да. Ешьте кукурузу, ребята, ешьте кукурузу. Она очень вкусная. Я не знаю, если сейчас пойдет дождь. Даша, я не вижу, если тебя видно. Там... Вода, кстати, уже теплая. С утра была холодная и вчера была холодная. Нет, мы так сложим. Готовимся. Да, чтобы потом раз. Блин, ну туча очень странная. Пора уходить. Давай Блин, жесть. Только море стало теплым, мы решили скупнуться, и тут эта туча. Почему нам так не везет? Это жесть. А, не в глаз попало. Вот там мы на пляже. Улыбайся, улыбайся. Просто все топают отсюда, потому что тут страшно. Ой, жесть, если сейчас будет дождь, будет очень весело. Короче, сейчас тут начнется просто какой-то трэш. Где? Вы как тут вообще? Вода теплая, но мы сейчас идем в номер. Так, в море вода теплая, но там такой песок, это ужас. А, уже дождь, уже идет. Да тут что, уже? На меня уже капает. От нас. Навряд ли. Короче, сейчас начнется просто какой-то трэш. Так, я не знаю. Короче, как-нибудь вернемся сюда. Надеюсь, сегодня еще. О, боже. Боже, как красиво. У нас уже идет дождь в наше окно на потолке. Вы слышите этот звук? Это у нас идет дождик. А мы сейчас пойдем забирать Дашу, потому что она у девочек. И скажем ей, что у нее теперь нет ни круга, ни нарукавников. Потому что круг спускает, мы его выкинули, а нарукавники мы, походу, потеряли по пути. Ну, хотя я точно помню, что я видела, когда их было 2. Может, они как-то по пути куда-то... Помнишь, у тебя круг был? Не было. Уже нет. Уже нет. Помнишь, у тебя на рукавнике были? Уже нет. Есть только один. Один где-то потерялся. Может, Улетел. улетел. Сумки, может, у меня выбило. Не знаю. Я лучше сюда, ну и добро. Пока. Даже мы можем свои дать. Там уже найдем свои, не Не, знаю. мы можем свои дать, потому что мы уже не плаваем. Пошли покупались. Нет, я тут буду. Смыть воду надо. Купальник, смыть соленый воду. Я потом к вам приду. Мы вышли потусить. Нет, мы не вышли. Мы будем искать Дашин нарукавник. И тут опять эта женщина поет. О. Но я думаю, мы его не найдем, потому что его унесло ветром. Ну вот, тут тротуар. Где идем мы? И я не знаю, как так получилось, честно. Главное сейчас не навернуться. А мы идем к пляжу сделать фоточку. Смотрите,
У меня уже слюнки потекли. Боже, как прекрасно. Я уже представляю, как я его ем. Просто. Мы шли искать нарукавник, но пришли к шашлыку. Как так вышло? Непонятно. У Даши все, теперь ничего нет. Пусть она уже научилась плавать, пусть плывет. После все плохо. После шашлычка мы пришли в номер, с девочками немножко поболтали, потом пришла мама и сказала, ну пошли уже на эти зонтики. Поэтому мы сейчас пошли на зонтики, и я вам покажу. Вот, мы пришли на эту аллею зонтиков. Тут очень громкая музыка, мне кажется, у меня там вон колесо. Тут чебуреки. А здесь вот такие зонтики, смотрите, как красиво. Они разноцветные, да? Да, разного цвета, красивые очень. Окей. Смотрите, мы идем, под нами зонтики. Классно. Так вроде просто, но все равно так атмосферы какой-то добавляет и как-то... Какой новогодний, как для меня. Как будто мне китайский Новый год, да? Ну, типа как в Китае, там всякие у них такие штуки. Ну, не знаю, лично моя ассоциация. Смотрите, вот там сзади. Красиво, да? Классно, да. А мы сейчас пойдем к морю, посмотрим, что там. Ну, мы знаем, там море. Посмотрим все равно. Там прохладно, я думаю, так приятно. Луна. Вот, короче, вот так мы сходили на зонтики, прогулялись по набережной и вот пришли домой. И сейчас я вам рассказываю всю эту историю. Еще раз хочу вас безумно поблагодарить за подписку и за лайки под видео. Их стало намного больше, я безумно рада. Мне очень приятно, когда вы пишете комплименты. Прям мое сердечко просто разрывается. Спасибо вам большое. Это так поднимает мне настроение, прям и люблю вас. Да, сегодня получился такой странный смешанный влог. Не знаю, на завтра передаю штормовое предупреждение, поэтому я даже не знаю, когда мы снимем видео в бассейне. Короче, я не знаю, мы приехали на море, а тут, блин, грозы с дождями. Ну, вообще как-то не весело. Даша там сидит. Ты в шпагате? Я подумала, ты в шпагате сидишь. Прикольный. Даша там обозревает программу InShot. Вот, а я сейчас буду скидывать файлы. К сожалению, монтирую на телефоне, и это очень как-то сложно и очень долго, поэтому за мои старания можно поставить лайк. Все, всем спасибо большое за просмотр. Я надеюсь, вам понравился этот вложик. Жду твой комментарий. Не забудь подписаться на мой канал. Красная кнопка ждет тебя внизу. Не забудь нажать. Все. Не буду долго вас задерживать. Смотрите следующие мои видео. Смотрите мои следующие видео. Не забудьте нажать на колокольчик. Да. Все. Всех безумно люблю. Желаю хорошего дня. И пока. Да-да-да, у нас за окном играет Нино. Просто... С кем ты пьешь вино? Так, все, отключаемся, потому что это будет надолго.